Мужчина турок, а женщина? Турчанка. Мужчина белорус, а женщина? Белорусская. Мужчина болгарин, а женщина? Болгарка. Мужчина араб, а женщина? Мусульманка. Мужчина француз, а женщина? Париж. Мужчина русский, а женщина? Красивая. Мужчина эскимос, а женщина? Пингвиненок. Мужчина поляк, а женщина? Полянка. Мужчина перуанец, а женщина? Пердушка. Мужчина чех, а женщина? Мечах. Мужчина грек, а женщина? Гречиха. Мужчина индус, а девушка? Индейка.